Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Якутия. День за днем». В ближайшие 40 минут информационная служба национальной вещательной компании «Саха» подведет итоги недели. С вами Влад Давыдов, и вот главные темы выпуска. Дорожный вопрос. За столом переговоров недропользователи и жители Ленского района обсуждали проблему проезда по технологическим трассам. Чем завершились переговоры по резонансной теме? Особенности национальной охоты. В Якутии отмечают День охотника и готовятся к весенне-летнему сезону охоты. Какие есть изменения в оружейных законах и что на сегодня требуется от охотников для получения лицензии? Выиграют все. В микрорайоне Кангаласы построят индустриальный парк. Объект даст толчок для развития компаний выпускников технопарка. Какие предприятия туда попадут, какие условия им будут предоставлены и каковы преимущества для жителей микрорайона? Долг Родине. В стране начался весенний призыв. В этом году он пройдет с рядом изменений. Подробнее о нововведениях в беседе с гостем программы. Хэштег «Интересно». Обзор самых популярных заметок, трендов, фото и видео из порталов и соцсетей YouTube, Twitter и Instagram. Большая премьера. В Якутске презентовали фильм под названием «Территория» с участием якутских артистов. Как и где проходили съемки, какие проблемы поднимает картина и какие собирает отзывы. В Ленском районе на неделе состоялось основательное обсуждение конфликта, который длится уже больше 2 месяцев. Это спор между Сургутнефтегазом и жителями Ленского района вокруг принадлежащей компании автодороги. Суть сводится к следующему. Ленчане требуют сделать проезд по ней свободным и бесплатным, а недропользователи объясняют, что это незаконно. После череды встреч и акций протеста стороны наконец сели за стол переговоров. Мой коллега Сергей Алексеев присутствовал на встрече и выслушал прозвучавшие мнения и достигнутые договоренности. Рейс 512 из Якутска приземлился в Ленске около 5 часов вечера. И тут же делегация, возглавляемая заместителем председателя правительства республики Виктором Амуковым, выехала на встречу с общественностью. Организация, эксплуатирующая опасный производственный объект, обязана предотвращать доступ посторонних лиц на этот объект. Правильно. Что и делается организацией. Итак, закон запрещает находиться на вдоль-трассовом проезде посторонним. Получается, недропользователи, разрешая движение на этой дороге, пусть и платные, сознательно нарушают закон. Для чего? Извлекают прибыль? В 2013 году 555 миллионов рублей, затраты на содержание 1 461 миллион. 2014 год. Выручка составила 455 миллионов рублей, затраты на содержание трассового проезда 1 712 миллионов рублей. В прошлом году прибыль от проезда не покрыла и трети затрат. Однако при соблюдении не столь обременительной формальности вдоль трассы могут проехать все, для кого это необходимо. Несмотря на то, что стороны заранее договорились идти по пути диалога, в зале совещания то и дело вспыхивал спор. Предпринимателям нужен беспрепятственный проезд. Но что будет, если его действительно обеспечат? Если сейчас при довольно серьезном контроле уже есть ряд случаев, связанных с нарушением безопасности на трассе. Трассовый проезд организовали. Было сбито 7 опор ВЛ 10 киловольт. 2013 год 32 опоры 12 миллионов рублей. 2014 год 34 опоры 13 миллионов рублей. Теперь по поводу того, насколько, скажем так, мы вместе с вами безопасно проезжаем вдоль магистрального нефтепровода. Зафиксировано 3 случая, когда с огнестрельного оружия повреждались электропривод задвижки. Скажем так, по поводу досмотра транспорта, который мы осуществляем, первая задача, которую мы преследуем, это наличие огнестрельного оружия. Вторая задача – это тоже, к сожалению, провоз спиртных напитков. На нашем магистральном нефтепроводе за 2014 год было совершено по вине нетрезвых водителей 2014 год 20 дорожно-транспортных происшествий. Давление на нефтепроводе достигает до 100 атмосфер. Несчастный случай здесь может обернуться техногенной катастрофой. Поэтому недропользователи ставят первоочередной задачей безопасность. Одновременно с этим Сургутнефтегаз идет навстречу тем предпринимателям, кто зарегистрирован в близлежащих муниципальных образованиях и ведет белый бизнес. Компания составит список таких бизнесменов совместно с администрацией. Всем, кто войдет в такой перечень, будут предоставлены льготы. Определим виды грузов, которые эти предприниматели, ну я не знаю,
продукты питания, товары народного потребления, за исключением спиртных напитков, на это распространяться точно не будет. Одним из итогов встречи стало предложение члена Общественной палаты России Марины Богословской о том, чтобы палата взяла под контроль решение вопросов транспортной доступности населенных пунктов Ленского района. Работу в этом направлении продолжат как на республиканском, так и на федеральном уровне. Что мы можем стать как бы третьей стороной, которая выступит в качестве переговорщика, даст площадку для дискуссии полноценной, конструктивной. Поэтому вот есть предложение в ближайшие прямо буквально даже дни, технически это возможно, провести обширные такие общественные слушания. Теперь, когда контроль над вопросом о вдольтрассовом проезде берет на себя Общественная палата республики, население районов, возможно, поймет, что несанкционированные митинги и пикеты не решают проблем. Гораздо эффективнее действовать на платформе законной консолидации. Сергей Алексеев, Дмитрий Сергучев, Якутия день за днем. Глава республики Егор Борисов принял участие в заседании Совета при полномочном представителе президента в Дальневосточном федеральном округе. Речь шла о реализации указа президента России об обеспечении жильем ветеранов Великой Отечественной войны. В соответствии с данным указом регионы должны обеспечить жильем всех ветеранов войны, получающих жилье впервые. Отметим, что в Якутии в период с 2009 по 2013 годы количество обеспеченных жильем ветеранов Великой Отечественной войны составляет 1430 граждан. Для обеспечения жильем оставшихся 21 ветерана в настоящее время проводится работа по подбору вариантов для приобретения жилья. Работу планируют завершить до 9 мая этого года. Хочу подчеркнуть, что сегодня, когда в мире все чаще предпринимаются попытки исказить историю, переделать ее под сегодняшние политические цели, для нас особенно важно и проявить заботу о ветеранах, и сохранить в целостности историю борьбы с фашизмом, историю нашего народа, в общем, историю всей планеты. Прежде всего, конечно, мы решили и решаем вопросы предоставления жилья, хотя мы более 1400 человек обеспечили жильем последние 5 лет, но все равно время от времени появляется нуждающийся. На сегодняшний день у нас 20 человек. И мы до 9 мая решение квартирных вопросов этих наших уважаемых ветеранов решим. Кроме того, мы оказали очень большую помощь по ремонту жилья, по текущему ремонту, по капитальному ремонту. Здесь тоже большие объемы средств были предусмотрены. Большое направление работы сегодня заключено еще и именно моральной поддержки. Мы учредили свои медали Республики Саха-Якутия. Материальная помощь оказана по 20 тысяч рублей каждому участнику Великой Отечественной войны, наряду с теми, которые оказывает президент Российской Федерации. К другим темам в Якутии построят индустриальный парк. В инновационную зону развития превратят территорию пригородного микрорайона Кангаласы. Объект будет расположен в 150 метрах от Намского тракта и займет территорию в 65 гектаров. Первыми резидентами индустриального парка могут стать компании по производству полиэтиленовых труб, металлоизделий, деревообработки, производству акриловых красок и теплоизоляции. Кроме того, компании по производству нефтепродуктов и сорбентов, кирпича и изделий из глины. Создание индустриального парка означает возвращение Кангаласам былой славы. Объект придаст толчок развитию инновационных компаний, также увеличит налоговые поступления и создаст новые рабочие места. Репортаж нашего корреспондента Павла Танина. Технопарк Якутия за последние годы стал не просто инкубатором для начинающих предприятий, выпускающих IT и промышленную продукцию, но и начал пополнять казну республики на довольно внушительные суммы. Так, по итогам прошлого года силами резидентов технопарка бюджет республики пополнился порядка 50 миллионами налоговых денег. Кроме того, сегодня на якутской земле производится продукция, которую раньше привозили в регион извне. Теперь в технопарке изготавливают стеклопакеты, котлы длительного горения, водоэмульсионную краску и даже пластиковые трубы. Причем все производство работает почти в промышленных масштабах. Примерно в месяц это выходит, если при полной загрузке, да, где-то около 30 километров, да, но может быть меньше, потому что, да, загрузка бывает разная, и трубы бывают тоже разные, там диаметры разные, килограмм, там, и так далее, от многих факторов зависит. Но в месяц, да, примерно около 20-30. На первый взгляд может показаться, что производство пластиковых труб – это трудоемкий процесс, но на самом деле все просто, процесс автоматизирован. Для начала вот в этот контейнер загружается сырье.
Далее сырье вот по этой трубе поступает в сам аппарат, можно сказать, в конвейер. Здесь она расплавляется. В этом элементе она расширяется и принимает свою форму в зависимости от того, какого диаметра нужна труба. Далее почти готовая труба охлаждается, в самом конце она вытягивается и отрезается. И получается вот такая 11-метровая пластиковая труба. Однако резиденты технопарка, которые прошли инкубационный период и вышли на большое производство, сталкиваются с определенными проблемами. В первую очередь это теснота. Сегодня под крылом технопарка трудится более 70 резидентов. И если для IT-предприятий место не так важно, то у промышленников производство занимает большое пространство, и его нехватка может негативно сказаться на количестве выпускаемой продукции. Для сырья места нету, для трубы, да. Тут лежит 5 километров трубы, да, а нам на объект обычно мы отправляем там, как минимум 5-2 километра трубы, да, и... Но в скором времени эту проблему решат. В Якутске появится индустриальный парк. На 65 гектарах земли разместят 14 резидентов технопарка, которые уже имеют реальные проекты и инвестиции. Они, можно сказать, выйдут в свободное плавание. Наши резиденты, когда они выпустятся из стен технопарка, они должны открыть собственное производство на собственной земле, где-то вот у нас получается в городе Якутске. И, соответственно, вот для этого технопарк Якутия подготавливает площадку для выпускников своих. Это производственные предприятия, которые сейчас размещаются в стенах технопарка или вне стен, но которые технопарк Якутия занимается продвижением, поддержкой. Они вкладывают собственные привлеченные деньги в землю, можно сказать, которая гарантирована ихняя. То есть минимизация рисков для инвесторов – это приоритет. От появления индустриального парка выиграют все. Резиденты, которые смогут увеличить свое производство, и жители микрорайона Кангаласы, где и возведут индустриальный парк. Будет трудоустраиваться в первую очередь местное население. Вообще индустриальный парк и управляющая компания индустриального парка создана именно для того, чтобы быть на страже интересов местного населения в первую очередь. Это на страже интересов экологической составляющей, это трудоустройство местного населения. Это сглаживание всех каких-то вопросов на уровне сразу управляющей компании, потому что управляющая компания сохраняет за собой рычаги влияния над своими резидентами. То есть статус резидента дает некоторые привилегии. Таким образом будем взаимодействовать. В перспективе резидентами индустриального парка смогут стать не только выходцы технопарка, но и свободные предприниматели. Сейчас вырабатываются правила игры, это будет положение о резидентской деятельности индустриального парка, на основании которого по открытому конкурсу любой предприниматель, который готов открыть производство, который соответствует всем стандартам, предъявляемым индустриальным парком, свободно может получить там участок для того, чтобы провести инвестиции, открыть свое производство. Размещение индустриального парка в микрорайоне Кангаласы не случайно. Там имеется все необходимое для его работы. Население, которое готово трудиться и не хочет покидать родную землю, и инфраструктура. В шаговой доступности находится котельная квартальная со свободной мощностью 7 гигакалорий. Рядышком находится энергоподстанция со свободной мощностью порядка 5 мегаватт. Тут же у нас свободные участки земли в промзоне, которые идеально подходят для размещения производственных предприятий. Стоит упомянуть и то, что проект может получить статус территории опережающего социально-экономического развития. Это даст резидентам возможность быстрее увеличить свое производство, а значит в последующем пополнять казну республики. Строительство первой очереди проекта должно начаться уже в этом году. Павел Танин, Виталий Абрамов, Якутия. День за днем. В стране стартовал весенний призыв. В этом году он пройдет с рядом изменений. Обо всем подробнее и по порядку мы поговорим с гостем нашей программы, с начальником отдела военного комиссариата по городу Якутску Феликсом Цибульским. Феликс Кимович, добрый вечер. Здравствуйте. Итак, начнем разговор о нововведениях призывной кампании этого года. Какие они, пожалуйста, расскажите о главных. Уже с прошлого года, 2014 года, у нас изменилась военно-врачебная экспертиза, где нормы медицинские стали слабже гораздо. И если раньше парень был не годен, то сейчас он по этим показаниям годен. В общем-то, это одно из основных правил. По образованию, по отсрочкам, как все было в прошлом году, изменений нет. Вот то, что говорят, то, что пишут, да, по стране, электронные, те же карты, те же какие-то новые механизмы по инвалидам. Если на них остановиться? Если остановиться по электронным картам. На каждого военнослужащего, который призывает вооруженные силы на сегодняшний день, отрабатываются, ведутся электронные карты.
которой будут все моменты с личного дела, где будут записаны его родственники, его состояние здоровья, группа крови, состояние здоровья родственников, место работы, место жительства, знакомых и так далее, так далее. То есть практически все данные о военнослужащем, которые смогут в дальнейшем итоге привести в случае каких-то проблем, найти и родственников, и решить какие-то проблемы личного характера. По инвалидам, то есть при прохождении призывной комиссии, сам инвалид может не проходить комиссию призывную медицинскую, за него это может сделать доверенное лицо на основании тех документов, которые есть у этого инвалида. Но если говорить о стартовавшем призыве, то какое число новобранцев планируется в Якутии, по городу Якутску в частности, призвать, и в какие военные части по стране чаще всего распределяются якутяне? Ну, как правило, призываем мы в основном Восточный военный округ. Задание на призыв на республику порядка 1600 человек. Город, естественно, выполняет большую часть плана, это 900 человек будем призывать в городе Якутске. В основном это части, начиная с Камчатки, Сахалина, Курила и кончая Читинской республикой Бурятия, где это наш Восточный военный округ. Так как части боевые части, учебные части, поэтому ребята будут служить во всех родах и видах вооруженных сил. Что касается набора бойцов, планы ежегодно выполняются стабильно? Ну, наша республика является одной из лучших в Восточном военном округе по призыву. Мы постоянно занимаем среди 9 субъектов одно из ведущих мест, второе, третье. В том году заняли второе место по Восточному военному округу. То есть ребята наши, в отличие от ребят других регионов, гораздо больше ответственности подходят к этому мероприятию и сами хотят идти в армию. Потому что есть многие ребята, которых врачи не хотят пропускать по каким-либо причинам. Они борются с врачами, ругаются, как-то приводят свои доводы о том, что надо служить в армии, хотят они служить в армии. Вот можно так, допустим, сказать на ваших личных наблюдениях или вот по статистике, действительно молодежь нынче рвется в армию или все же все как обычно, каждый год традиционное число? Да нет, все-таки я скажу, что в последнее время ребята идут в армию с большей отдачей, с большей, скажем так, энергией, желают пойти в армию. Даже многие ребята, отучившись 1 год в высшем учебном заведении, оставляют, тем более, что введена отсрочка сейчас в связи с призывом вооруженных сил, дается экономический отпуск. Говорят, сначала служу в армии, потом буду заканчивать учебу. Вот. Поэтому есть, конечно, негативные моменты. Кто-то не хочет служить в армии по каким-либо причинам, кто-то считает это не так. Но, опять же, в плане общегосударственной и в плане жизни, скажу так, что в законе есть изменения тоже 2014 года, что те молодые люди, которые не служили в армии беспричинно, им не будет выдаваться военный билет, им будет выдаваться удостоверение специального образца, где будут те же атрибуты военного билета, но это будет не сам военный билет. Это будет препятствием для поступления на работу в государственные органы власти, силовые структуры и так далее. Скажу больше, что очень много сейчас приходят с государственных органов власти запросы на тех, кто хочет быть судьей, кто хочет пойти в прокуратуру, еще куда-то с просьбой объяснить, почему тот и тот человек не служил в армии. На что военкомат, естественно, отвечает, что и почему. И вот по нынешним изменениям нельзя будет такому человеку работать? Ну, как правило, это будет одно из оснований для отказа, для поступления на такие престижные должности. Что касается системы военного комиссариата, вот как вы думаете, на ваш взгляд, какие существуют проблемы в этой системе и, может быть, что помогло бы облегчить работу военкоматов? Ну, одна из причин, которую я все-таки считаю, что было неправильно, то, что военные комиссариаты, скажем так, сделали не совсем военными, да? Как военный, бывший военный, да? Отслужил в армии, пенсионное министерство обороны, и также все военные комиссары, там кто-то работает в военкоматах, военные. Но
они все пенсионеры. То есть нет непосредственно вот военных, тех, что носили форму, которые... У нас есть военно-практическая работа, где непосредственно надо участвовать в мероприятиях с молодежью, в школах, там где-то в учебных заведениях, 23 февраля, 9 мая и так далее, и так далее, и так далее. Вот этого нет тут, к сожалению. И это, я думаю, это все-таки минус в нашей работе. Феликс Кимович, как известно, вся страна отмечает 70-летие Великой Победы. В рамках этой знаковой даты какие мероприятия, может быть, у вас запланированы? Ну, это действительно такой праздник, который один из главных в нашей стране. Хочу сказать, по городу Якутска было принято решение главой администрации Николаевым. У нас в военкомате и существуют такие книги, призванных в год Великой Отечественной войны 41-45 годов. Было принято решение, что эти книги совместно с мэром мы оцифруем. И электронная база появится на сайте мэрии буквально через несколько месяцев. Уже будет эта книга в электронном виде на сайте мэрии, что это очень, я считаю, положительное сделала администрация города. И там можно посмотреть, кто... И своих родственников, может быть. Там именно, что город Якутск в годы войны призывал людей из Горного Улуса, потом Хангаласского Улуса, Намского Улуса в то время, в 41-45 годах. Поэтому, в общем-то, это большое дело. Я вас благодарю, Феликс Кимович, за беседу. Удачи вам в работе. Спасибо. 4 апреля в Якутии отмечают День охотника. Дата, учрежденная еще в 2012 году и уже ставшая любимым праздником для многих жителей республики, призвана напомнить всем о значении охоты для Якутии, о необходимости сохранения и приумножения природных богатств и охотничьих традиций. Тем временем к сезону охоты готовятся по республике все охотники, как любители, так и профессионалы. В первую очередь якутяне оформляют документы. Вместе с тем весна и конец лета традиционно самая горячая пора для сотрудников отдела лицензионно-разрешительной работы МВД по столице. Тем более, что в этом году вступили в силу изменения в оружейные законы. Все подробности у Афанасия Николаева. Как имя? В лицензионно-разрешительном отделе столицы практически постоянные авралы. Ежедневно получают и продлевают разрешение до 100 жителей Якутска. Порядок остался прежним. Медосмотр, справка от психиатра и нарколога, заявление и акт от участкового. Инспекторы отмечают, если нет нарушений, все пройдет быстро. Чтобы правильно, быстро оформить, это надо весь пакет документов, во-первых, собрать. Медосмотр, чтобы все было. По срокам желательно не пропускать разрешения, чтобы нарушений никаких не было. Чтобы последствий никаких не было. Вот, все, в принципе, все, в остальном все нормально, у нас по срокам все идет. В целом, сами охотники уверены, не так страшно оформление, как его малюют. Основные очереди на получение справок, а сдать их уже не так хлопотно. Если ближе к вечеру приходить, очередей нету. Если с утра идти, там же на медкомиссии точно так же. Там страшные очереди. Там я за медицинской справкой стоял 6 часов почти. Прошел сегодня медкомиссию и все, пришел сюда, заполняю заявление. Всего в столице республики зарегистрировано больше 36 тысяч стволов. Помимо регистрации новых, сотрудники отдела изымают незаконное оружие, причем большинство сдают сами граждане. С начала года левых стволов набралось уже больше 60, ведь за каждый из них полагается немалое вознаграждение. Добровольная сдача на возмездной основе. Нарезное оружие 8 тысяч стоит за одну единицу. Гладкоствольное оружие 6. Оружие самообороны, то есть травматическое оружие и газовое оружие, пистолеты 4 тысячи. Пьете, да? И пьете, и пьете, и пьете, и пьете. Все пропили. А вот от этой особенности национальной охоты придется отказаться. Теперь за ношение оружия в состоянии алкогольного опьянения налагается штраф. Плюс изъятие оружия и аннулирование разрешения. Оно и понятно, пьяный с ружьем всегда проблема. Какая сволочь стреляла! Есть еще статья в кодексе, если гражданин отказывается от прохождения медицинского свидетельствования, также это несет за собой административную ответственность, и там лишение специального права от 1 до 3 лет, с конфискацией оружия и патронов к нему.
Но даже трезвые владельцы оружия иногда допускают косяки. С начала этого года у нерадивых охотников украли уже 2 ружья. Причина одна – халатное отношение владельцев. Либо приехали с охоты, поставили ружье не в сейф, а в шкаф, либо это собирались на охоту, оставили, уехали. То есть вроде у граждан есть и сейф, и все, но по своему какому-то небдительному, как бы сказать, вниманию допускают такие нарушения. Кроме того, теперь медосмотр действует в течение года. А если у соискателя есть судимость за тяжкое или особо тяжкое преступление, лицензия для него закрыта навсегда. А получив заветный документ, допускать нарушения стало вдвойне чревато. Согласно новым правилам, владелец огнестрельного оружия должен быть образцовым гражданином. В случае, если у вас будет 2 административных правонарушения, даже если они не несут социальной ответственности. К примеру, у вас уже есть одно, и вы просрочили паспорт. Полицейские изымут ваше оружие и аннулируют разрешение. Афанасий Николаев, Василий Слепцов, Якутия день за днем. Ну а ко дню охоты повсеместно прошли мероприятия, посвященные этой дате. В частности, в Ленском районе организовали соревнования по стрельбе из охотничьего оружия. Участие приняли 6 команд: любители промысла из Бичинчи, Чамчи, Натора, Ортонахара, Южной Нюи и представители компании «Транснефть». За спором мужчин называться лучшими охотниками наблюдал наш коллега в Алмазном крае Сергей Евсюков. В этом году праздник Баянай, как и большинство республиканских мероприятий, приурочен к великой дате – 70-летию Победы. Поэтому и участников, и болельщиков на стрельбище собралось довольно много. Это наши деды, прадеды, отцы, которые участники Великой Отечественной войны и Трудового фронта, были в первую очередь охотниками. Они умели охотиться, и когда понадобилось их навыки и умения защиты Родины, они не стали. А еще проведение Баяная – это хороший повод для развития и поддержки обычаев народа Саха и традиционных правил охоты. Для подрастающего поколения это тоже показ. И как мы, мужчины, как добытчики, рады, конечно, что у нас именно проводится вот этот праздник весенний, да? Что перенять опыт наших стариков, охотников, которые занимались в течение нескольких веков, даже тысячелетий, охотились и этим выживали. Мы обязательно оставляем молодняк, чтобы наши будущие дети, внуки должны тоже, как мы, охотиться. Но сегодня соревнования, поэтому мишень не настоящая. Хотя и не стандартная круглая с яблочком, а с очертаниями реального хищника. Охотник должен знать, куда стрелять. Здесь градация четкая, то есть позвоночник у нас, скажем, 10 баллов, да, сердце 10 баллов, где-то поменьше, где-то побольше. То есть участники, как правило, они не знают систему распределения, ее не видно оттуда. То есть каждый должен будет выбирать себе мишень оптимальную. Как и рассчитывали организаторы, настоящих охотников не проведешь. Уж они-то точно знают, куда стрелять и где самые уязвимые места зверя. Первый вид конкурса «Стрельба из винтовки с расстояния 120 метров» доказал это воочию. Целился в лопатку переднюю. То есть вы знаете, куда именно надо стрелять? Да, примерно, да. Вот как раз там, по-моему, самые большие очки за лопатку да, идут. Вы знаете, позвоночник, да, голова. Во втором виде конкурса «Пулевая стрельба с расстояния 60 метров» мишень местами и вовсе изрешетили. Охотники вновь били прицельно и куда надо. Даже молодые промысловики оказались на высоте. Из 5 выстрелов 4 легли точно в цель. Целился в район сердца, попал как лопат, как и легкие, в самые... Как раз жизненно важные, да? Отлично. Долго вы этому учились в стрельбе? Опыт просто. В следующем виде соревнований стрельба из тозовки мишенью стала птица. Импровизированный бумажный глухарь. Здесь также на огонь давалось время и 5 выстрелов. Стрельбу закончил. Заключительным этапом соревнований был самый сложный вид стрельбы – спортинг, или иначе стрельба по тарелочкам. Для многих летящая в воздухе мишень стала настоящим испытанием на умение быстро и точно поражать цель. Но и здесь были свои отличники. Главное – прицельно сопровождать мишень и делать серию выстрелов.
В итоге увлекательной и разнообразной стрельбы в каждом виде соревнований был определен победитель. А вот в командном первенстве, судьба которого решалась на следующий день в Анаторе, золото завоевала команда Чимчи. Но ровно через год право называться лучшими вновь будет оспорено. Состоится очередной 4-й районный конкурс, посвященный республиканскому празднику Баянай. В Якутске состоялась премьера долгожданного фильма Александра Мельника под названием «Территория» по одноименному роману Олега Куваева, основанного на реальных событиях. В картине российского режиссера задействованы якутские артисты Тамара Обутова и Герасим Васильев. Действие фильма разворачивается на крайнем севере. В картине продемонстрирована вся романтика и опасности работы геологов, холодная природа севера и человеческие взаимоотношения в этой суровой среде. О премьере наш корреспондент Саргалана Захарова. Километры пленок, 4 года работы, экстремальные условия съемок. И вот она, картина, достойная называться фильмом нового поколения российского кинематографа. Фильм «Территория» – это экранизация одноименного романа Олега Куваева. Он, так же как и книга, основан на реальных событиях и рассказывает об открытии грандиозного месторождения золота на крайнем северо-востоке страны. Мы снимали фильм 4 года, снимали фильм на плато Путарана в Красноярском крае, на Таймыре. 2 экспедиции была, летняя и зимняя экспедиция, были очень сложные, трудные, в палатках жили. И экспедиция была в бухту Провидения на Чукотке, это на самом востоке нашей страны. То есть большое, серьезное кино, снято на пленку. Впервые в формате 4К выпускается в нашей стране, то есть это первый фильм в формате 4К. Сам Александр Мельник не понаслышке знает о жизни геологов. В 80-х годах он работал на полярной станции в поселке Тикси. Возможно, тогда и начал режиссер по-особому чувствовать крайний север. Я был на станции «Столб», это в устье Лены. Там была библиотека, которую не вывозили никогда, вот ни разу книги оттуда не вывозили, не сжигали и так далее, вне зависимости от каких-то партийных этих вот передвижек. И там я впервые прочитал многие вещи, которые там никогда с ними не сталкивался. Для меня это было периодом очень больших размышлений и очень хорошей работы. Наверное, такой, как это самое, ну, как старики у нас, когда сидит на одном месте, и мир идет к нему, а не он торопится за миром, что очень важно для нас. Картина снималась в условиях максимально приближенных к реальным. Во время съемок актерам и членам команды приходилось жить в палатке. Они ощутили на себе не только романтику жизни геологов того времени, но и настоящие арктические морозы. Однако самым незабываемым моментом актер Константин Балакирев называет первую встречу с территорией. Самым ярким, наверное, был момент первого появления на той территории, которую мы снимали. Потому что когда я вылез из вертолета на этом плато Путарана, я встал как вкопанный, и меня дернули буквально минут через 5-10, потому что меня уже облепили всего комары, но я был потрясен этой красотой. Я вот и так искренне был и неожиданно для меня потрясен, что вот загипнотизировался. Якутск – это уже 19-й город, в котором режиссер представил фильм до его выхода на широкие экраны. Он уже успел собрать массу отзывов и рецензий. Среди них и слова благодарности от геологов, и конструктивная критика от блогеров. В Якутске фильм ждали с особым интересом, ведь в его съемках приняли участие якутские актеры. Артист Сахоакадемического театра Герасим Васильев исполнил роль старика Кьяи, а его коллега по сцене Тамара Обутова сыграла его дочь Тамару. Все через нас прошло. И вот такое ощущение было, что появилась машина времени, и мы ощутились в тот момент и в том месте, где все было написано, и потом мы этому все показали. Те люди, те времена, те ценности, та философия, отношение к жизни, человечности, духовности, там много чего вопросов, какие ставят фильм. Картина «Территория» завораживает не только масштабами съемок, техникой исполнения, но и глубоким смыслом. Она рассказывает о любви и ненависти, верности и предательстве, надеждах и разочаровании, а главное – о вере человека в лучшее. Саргалана Захарова, Василий Слепцов, Якутия день за днем. Завершает нашу программу рубрика под названием «Хэштег Интересно». Мой коллега Павел Танин представляет самые популярные заметки, тренды, фото и видео из порталов и соцсетей YouTube, Twitter и Instagram. Что больше всего на этой неделе россияне просматривали на портале YouTube, что обсуждали в социальной сети Twitter и что якутяне постили в Instagram. Это рубрика «Хэштег Интересно». Здравствуйте!
Самое популярное видео на этой неделе принадлежит европейскому блогеру с ником PewDiePie. Он специализируется на летсплеях, то есть обзоры и прохождение видеоигр. В этот раз парень решил удивить своих подписчиков. Вместо него обзор вел его пес Эдгар. Видео так и называется: PewDiePie покинул YouTube, а Эдгар встал у руля. В течение 2 минут пес пробует себя в хоррор-играх и в отличие от своего хозяина невозмутим. Однако в конце видео PewDiePie возвращается и говорит Эдгару о том, что нельзя вот так вероломно захватывать YouTube-каналы. К слову, PewDiePie вошел в книгу рекордов Гиннесса как обладатель наибольшего количества подписчиков на своем канале, а видео набрало более 2 миллионов просмотров за один день. Следующее видео было опубликовано на официальном канале обувной марки Mizmoos. Оно рассказывает о новой модели обуви, которая должна стать альтернативой моноподов для селфи-камер. Обувь так и называется – Selfie Shoes, то есть обувь для селфи. По задумке дизайнеров, мобильный телефон вставляется в нос туфли, человек делает вертикальный шпагат. В этом и заключается рецепт идеальной фотографии. Под видео авторы разместили ссылку на страницу покупки такой обуви, но на этой странице посетителям становится ясно, что это всего лишь первоапрельский розыгрыш. Однако всем, кто перешел по ссылке, бренд предоставил 15% скидку на покупку обуви марки Mizmoos. А видео за пару дней набрало более 1 миллиона просмотров. Самым популярным хэштегом на этой неделе стал Лукашевич, и посвящен он официальному представителю Министерства иностранных дел Российской Федерации Александру Лукашевичу. В минувший четверг он провел традиционный брифинг для журналистов. Помимо прочего, на брифинге было упомянуто об эвакуации российских граждан из Йемена, где в настоящее время идут беспорядки. Вторым по популярности хэштегом на этой неделе стал Happy Birthday Patty Mallet. Таким образом, фанаты Джастина Бибера поздравили его мать с днем рождения. 2 апреля она отпраздновала 40-летний юбилей. Ну а поздравительные твиты в основном содержали фотографии Малет с сыном, слова благодарности и пожелания. Что касается социальной сети Instagram и того, что якутяне там постят, то на этой неделе опять наблюдалось изобилие уличных фотографий. В их число вошли интересные фото зданий, фонтан на одной из главных площадей Якутска, снимки весеннего солнца и якутского неба, а также ночные пейзажи. Вместе с тем пользователи каламбурили на предмет похолодания и просто гуляли по городу, любуясь вновь выпавшему снегу. Это была рубрика «Хэштег интересно». Будьте активны в сети и не забывайте про реальную жизнь. До встречи через неделю. Вот такой была уходящая неделя. За событиями семидневки грядущей следите в выпусках информационной программы «Саха-Сырья-Якутия» на каналах НВК «Саха» и «Саха-24». Итоги недели мы по традиции подведем в субботу в 20:30 в программе «Якутия. День за днем». Берегите себя, удачных выходных. До свидания.